Привет, мои любимые! Привет-привет! Добрый, прекрасный питерский день. Я совсем выздоравливаю, горло немножко болит, только когда глотаю. Так, когда глотаю, капельку больно. А так вообще ни температуры, ничего нигде не болит, ни насморка. Дышу носом, все замечательно. Спасибо вам большое за ваши пожелания скорейшего выздоровления. С вашей поддержкой я совсем уже здорова. Сняла браслет. Я вот целыми днями пью воду. С лимончиком туда немножко наливаю. Сняла браслет, потому что он почернел. Представляете, он стал такой черный. Был такой сверкающий, блестящий. Видно, моя болезнь вся вышла в него. Надо его с содой почистить. Написала стих сейчас. Хочу вам прочитать, мои родные. Привет, привет. Спасибо, что вы есть. О, слышите, у нас сверлят. Внизу все ремонт делают. Сейчас найду такое музыкальное оформление. Тут у меня сверлят. Смотрите. Малявочка сидит с калибриями. Мне так понравилось. Я сидела, втыкала. Такой хорошенький. На Маруськиного сыночка похож. Что же делать с этим музыкальным оформлением? Ладно, попробую погромче читать. Так, подожди. Куда ты делся-то? Да, блин. Сейчас, секундочку, еще поищу. О, нашла. Любовь, она без грани и конца. Она как свет границ и края нет. Она посыл небесного Отца. Она вне расстояний или нет. Любовь вне возраста и пола, она как дождь, что обновляет листья, она без злобы и укора, в любви лишь можно бесконечно слиться. Любовь бессмертна и всесильна, что умерла, придумал люд, неправда перед ней бессильна, не путай ты с любовью блуд. Любовь щедра и многогранна, она как лучик, как пожар, и всеми красками убранна, пушинка для нее наш шар. Она огромна, бесконечна, благословенна и добра, всегда во всем, везде уместна, в исламе, в Кришне, даже в Ра. Вот такое музыкальное оформление. Песенку поставила. Не знаю, старалась погромче читать. Слышно вам было, нет? Там курточка у меня, смотрите. Я даже курточкой ночью накрывала себе так ножки. Потому что так прохладно было. Но это не этой ночью, прошлой. Просто не убрала курточку. Я уже вон понастирала целую кучу. Потому что проснулась вся насквозь мокрая. Вещи хоть выкручивай. И несколько раз в день переодеваюсь. Люблю вас, мои родные. Всем волшебного дня. Не болейте. Пока-пока. Спасибо, что вы есть.